Эдуард глава Одесской областной державной администрации. Дорогие друзья, позвольте поприветствовать вас на земле, на Одесской земле, Одесской области. Сегодня мы собрались для того, вы собрались, мы все вместе, потому что мы сегодня будем с моей точки зрения рассматривать и обсуждать, наверное, один из самых важных вопросов, это кадровая политика, вопросов, которые, наверное, все прекрасно дают себе отчет о том, что и без решения этого вопроса, без того, чтобы мы изменили кадровую политику, без того, чтобы действительно этот вопрос вышел на государственный уровень, наверное, никакие реформы, никакие социальные изменения в нашей стране, наверное, будут невозможны. И поэтому президент, придавая этому первоочередную задачу, и обратился и к обсуждению, к обсуждению этого вопроса в обществе. Потому что он прекрасно понимает, что действительно пришло время, которое говорит о том, что кадры решают все. Мы должны, наверное, добиться того, чтобы в кадровая политика была понятна, прогнозируема. Мы должны добиться того, чтобы приходили в управленческие структуры, во власть приходили люди подготовленные. Не приходили, условно говоря, с улицы неподготовленные люди. Вот я, как глава детской областной государственной администрации, вам хочу сказать, что этот вопрос стоит очень остро. Мы с ним столкнулись с первых же дней работы, Это действительно на важные, на важные должности, на важные места у нас, мягко говоря, ощущался колоссальный дефицит, колоссальный голод кадров. Именно кадров, которые профессиональные, кадров, которые будут работать во имя Украины, кадров, которые будут работать, выполняя программу президента, повернуться лицом к людям. И этот вопрос, я думаю, от решения этого вопроса дальше во многом и будет зависеть. Выйдет ли Украина с того тяжелого экономического, социального, нравственного кризиса, в котором она оказалась? Или нет? И поэтому еще раз поздравляю вас всех с началом этих слушаний. Уверен в том, что они будут плодотворны. И уверен в том, что задачу, которую поставил перед нами всеми президент в области кадровой политики, будет нами всеми успешно решена. Спасибо.